З результатами проведених консультацій з підрядною організацією, яка встановила фонтани на Росанівському каналу, ми прийняли рішення встановити попереджені бої жовтого кольору, які ви сьогодні можете побачити як з мосту, так і з вулиці ентузіастів. Ми е Наполегливо просимо дотримуватись правил безпеки і не підпливати до боїв як з боку каналу, так і з набережної. Добрий день, мене звати Фешик Сергій, Я генеральний директор компанії подрядчика, которая виконувала реконструкцію Русановських фонтанів і головний інженер проєкту. В связи с тем, что возникает ряд вопросов у жителей Русановки по электробезопасности, этого нового я бы хотел дать несколько коментарів. Во-первых, что касается э, труб, на которых написано э, пасти на ну, 380 э, вольт. Эти металлические трубы это чисто механическая защита. Внутри этой трубы находится пластиковая труба, а потом уже в ней находятся кабели. И в принципе, пока, пока вы не режете болгаркой и не собираете металлолом, опасности эти трубы не представляют вообще никакой. Кроме этого, эти трубы надежно заземлены. Почему мы эту трубу пустили понаружу? По старому проекту, там эта труба была вмонтирована прямо в железобетонную плиту на этапе строительства. И в условиях реконструкции мы уже не могли заложить трубу точно так же в железобетон. Потому что выполнение таких такого рода работ под водой с резкой бетона и так далее это, в принципе, невозможно. Кроме того, те существующие трубы, которые там на сегодняшний день находятся, они уже имеют сквозную коррозию, во-первых, и, во-вторых, мы не могли заложить нужное количество проводов в те существующие трубы. Старые фонтаны были без дифференциальной защиты, их можно было запитать четырехпроводной схемой. У нас схема с дифференциальной защитой, она требует укладки пяти проводов. И технически использовать старые трубы не получалось как из геометрических соображений, так и из соображений того, что они были уже очень сильно изношены. Для того, чтобы обезопасить максимально, мы так запроектировали этот комплекс, что в воде отсутствуют какие-либо электрические соединения. Соединение фонтана к электрической сети уже осуществлено на берегу. Это подразумевает то, что мы каждый год должны эти линии отключать на берегу и вытягивать и демонтировать вместе с фонтаном. Выполнять эти работы в старых трубах ну, было опасно даже с той точки зрения, что каждый раз, когда мы затягиваем и вытягиваем кабель, мы можем повредить изоляцию на кабеле, и это может быть реальной угрозой со временем жизни и здоровью тех людей, которые там ходят возле этих коммуникаций. Теперь по поводу безопасного расстояния. В этом проекте мы использовали несколько систем защиты, в том числе и дифференциальную защиту от растекания электрического тока. Дифференциальная защита, она в случае утечки сразу отключает питание. Но любая защита, она имеет как и ложные срабатывания, так и отказы. И теоретически, там, один раз в 10 лет она может, там, допустим, не сработать. Если в этот момент кто-то подплывет на расстояние ближе, чем 10 метров к фонтану, он может попасть под напряжение потенциал разность потенциалов, которая превысит 12 вольт. Эта разность потенциалов не может убить человека, но она может его парализовать. И если человек без спасательного жилета, то он может ну, просто банально не выплыть из-за того, что электрический ток парализует его нервную систему. Поэтому крайне не рекомендуем приближаться и запрещаем приближаться к фонтанам на расстоянии ближе 10 метров. Особенно это касается всяких лодок, в особенности байдарок. Вот байдарочникам это особенно опасно, поскольку корпус ихней лодки не является электропроводным. И в случае, если будет возникать какая-то разность потенциалов, она не будет уравниваться корпусом их лодки. Поэтому большая просьба к преподавателям гребли, которые иногда приплывают туда с детьми, не делать этого. Вы подвергаете и тем самым реальной угрозе.